Нам для первого блюда понадобится вот как раз-таки баранья голень, а, шпик, бананы, так. тимьян свежий и традиционные специи соль, перец, но мы еще также будем использовать красный, едкий, острый перец, который является характерным для африканской кухни. Дим, знаешь, я как жертва стереотипов одразу при сгадке африканской кухни уявляю себе кочевые племена, которые э, харчуються борошном с прянощами. Но выявляется, все набагато розмаїтіше. На самом деле, э, африканский континент очень богат э, разными интересными блюдами, э, у них очень богатая культура кулинарии, э, у них деликатесным считается голубинное мясо и мясо верблюда, но также они с удовольствием едят и баранину, и курицу. Вот как раз-таки одну из традиционных африканских блюд, мы как раз будем готовить баранину. Давай скорее, долучай меня до свету африканских возможностей, потому что все это выглядит очень аппетитно. Хорошо, перейдем к процессу готовки. Значит, вот у нас голень уже нарезанная, так. и также нарезанный у нас шпек. Поскольку у нас несколько широковат мы его вот так вот сложим и нам нужно обмотать вот таким вот образом и вот у нас я вижу стоят зубочистки вот просто мы ага мы попали в кость но ничего мы уйдем в бок вот таким вот образом их нужно зафиксировать а я тем временем Ставлю сковородку и э, ставлю на режим 7, что соответствует среднесильному огню. Дим, а завидко ты в загале дизнался про э, африканскую кулинарию? Вообще, мне всегда было интересно осваивать какие-то новые для себя технологии. И уж где-где их искать, как не в Африке. Наливаем немного оливкового масла. Масло совсем чуть-чуть. И ты знаешь, вот еще интересный момент относительно э, африканской кухни, что у них э, на каждое блюдо, на название, есть интересный перевод. Вот, например, блюдо «сокко йото». Что в переводе означает «дай силу и мужество мужчинам». А на самом деле тут все, как оказалось, крайне тривиально. Это салат из шпината. Я и все что правильно ж, роблю, слухай. Бы, ты я отлично уже... все делаешь. Мне не к чему совершенно в твоем случае придраться. Так, ну что ж, наша супер-турбо-мега-плита очень быстро согрела как сковородку, так и масло. И мы можем приступать к жарке. Клади последний кусочек и обрывай, пожалуйста, зеленушку. Нам надо довольно много, чтобы ты прямо на сковороду. Зеленушку звучит розмарин, правильно? Да. Я я уже признаю в внуча. В Африке очень любят использовать в кулинарии большое количество всяких разных пряных трав. Угу. Поэтому и мы тоже очень богато постарались его сдобрить как раз таки именно такими травами. Так, э, показателем к тому, что нам пора переворачивать мясо, есть выступающий сок. И подрумяненная та сторона. Тем временем мы возьмем еще одну сковороду. Так. А на вище? А чтобы приготовить бананы. Ну, в Африке... Как бы это ни тривиально звучало, но самыми популярными как раз являются из фруктов бананы. Их там более 50 сортов. Угу. Да. И из них еще даже готовят э, пиво. Ух ты. Ну, что ж. Придей наш сейчас. И, и мы начнем. И да. мы почнем. А мы из чего можем? Ну, понятное дело, из сала. І сала пиво? Ну, якщо з банана, то оно не можливо, чому не із сала? Ну так. Да. У тебе все, можливо, друзі. Дмитро Попов э, має хист авторський робити якісь страви, які ніколи до нього не існували. Тому спостерігайте, за ним він трендсетер у цьому відношенні. Так, ну що ж, ми будемо переворачувати лопаткою. А я взагалі люблю все, що пов'язане з бананами, оскільки банани містять в собі настільки багато поживних речовин і вітамінів, що не тільки смачні, а ще й шалено-корисні. Смотрите, какая румяная корочка у нас получается. Так, можем сразу же как раз уже еще немного присолить. Не забываем, что наш шпик, он тоже соленый. Он соли добавляет в наше блюдо. Соответственно, сразу же тоже обильно перчим. Кстати, повсеместное и многое использование всяческих специй обусловлено, можно сказать, климатически. Так как в жарком климате очень развиваются всякого рода болезнетворные бактерии, и именно с помощью острой пищи мы избавляемся от риска заболеть. С бананами мы обойдемся очень быстро. Просто на сухой сковороде, угу. либо на небольшом количестве сливочного масла. Давай. Буквально чуть-чуть. Бананы маслом не зипсуешь. Так. И аккуратно, но быстро вкладываем бананы на сковороду. Я хвилююсь за нашу милочку, чтобы она там не подгорит. Нет, у нас хороший правильный режим, мы можем его даже убавить на тройку, если ты переживаешь. И вот еще один момент, который э, очень важен в нашем приготовлении, сделать небольшой соус с помощью небольшого количества молока. <сёк> Як у вас глядачі, але на нашій здімої кухні е, яскраво відчутні нотки і настрої Африки. І де-то навіть слишся тамтами, тамтами е, і тут тути Тому що я зосереджую твою увагу на нашій пательні. Е, у нас е, молочко несподівано на ній опинилося, і ти маєш це якось прокоментувати. А, ну, ти знаєш. Е... Африка, хоть и колоритная страна, но не богатая. И, в общем-то, они используют как раз-таки повсеместно подручные продукты, которые, ну, в общем-то, в их естественном хозяйстве присутствуют. И зачастую это курица, молоко, козлятина. И вот мы тоже будем использовать традиционные для них продукты приготовления. Ти знаєш, в общем така історія о том, що король мед проиграл битву королю м'ясу, так як мед було дешевше, ніж м'ясо. Ага, ну, э, це очікувано, у нас теж мед дешевше, ніж м'ясо, але э, ти знаєш, от э, такі несподівані інгредієнти мені здається призведуть до несподіваних смаків. Я ніколи не турхувала м'ясо в молоці. Тим більше ще й з бананом. Ну, наш банан, ти бачиш, він красивий ага. такий. И, в общем, в общем, на него тоже можно добавить немного специй. Но вот что касается банана, их действительно должно быть немного, так как они должны просто добавить некоторые пикантности, но не сделать его непосредственно острым. А переворачиваем еще на еще, еще, раз, да? Да. он уже было перевернуто. И это еще раз. Оно уже подкрутилось, да, трошечки так? Ну, немножко есть. Мы добавим температуры, в общем, чтобы у нас быстренько выпарилось это молоко, оставшееся и приобрело соусную консистенцию, чем мы впоследствии будем поливать наше мясо. Бананы, конечно, это очень экзотично и интересно, но не менее экзотично будет приготовить ту же самую баранину э, с инжиром, э, черносливом, финиками. это будет также очень по африкански, колоритно и интересно. Все. Классно. Так. Теперь, коли це все приобрело соусну консистенцию, можна еще раз перевернути і ще раз немножечко в этом соусі обвалять. Відчуваю себе причетною до чогось шалено-екзотичного, корисного і поживного. А я показую Е, Я, до речі, зауважила, що на всіх картинках, де африканці зображені, вони всі такі знаєш, атлетичні, всі мужчини такі накачані, а жінки тендітні. І Я сподіваюся, що це не зашкодить моїй фігурі. Однозначно, ні. Круто, хороша новина. А, бананы бананы так ну и у нас всегда же мы преследуем эстетичность в наших блюдах какой бы кухне они не принадлежали в этом случае мы не сделаем исключения достанем зубочистки Друзі, я зазначу, що ця страва була приготовлена у лічні хвилини, і не треба боятися екзотичних назв чи невідомих рецептів. Але ще треба попробувати, хто знає яке воно на смак. От, оно вже приобрітає довжний зовнішній віт. Презентація нашего кулинарного африканского шедевра закончено и мы можем с тобой уже отведать это экзотическое блюдо обожню эту частину ну что ж Юля я уверен это твоя первая голень по африкански я к сожалению не знаю как по африкански будет приятного аппетита но я тебе его искренне желаю так в запах дуже аппетитный разрезаемо и обязательно бананчик. И бананчик, да. Чтобы именно ощутить весь спектр э, вкусовых особенностей африканского континента. Дай-ка я тоже с тобой отведаю, что у нас получилось. М -м -м -м. Так, так бодерыч. беспроигрышный вариант мясо плюс фрукт. Классно. Даю, ти знаєш дійсно є читання сладкого фрукта і э, пряного э, солоноватого м'яса. І тепер у мене виникає питання: як це ми таку прекрасну гомілку і досі не готуємо щодня? Друзі, я запевняю, що це надзвичайно просто, дуже смачно, екзотично, оригінально. І головне, настільки швидко, що ви можете це зробити між э, дітьми і переглядом улюбленої передачі. Юля абсолютно права. Бараняча гомілка по африканськи Розріжте баранячого гомілку та обмотайте смужками шпека. Обсмажте м'ясо з оливковою олією, додайте чебрець, розмарин, сіль та перець. Після приготування влийте молоко і протушкуйте 30 хвилин. Наріжте банан і обсмажте з вершковим маслом. Потім додайте червоний перець. Викладіть подушку з бананів і покладіть готове м'ясо. Додайте перець, сіль та гілочку чебрецю.